Как мы знаем, недавно в Минске было заключено очередное перемирие, которое по причине определенной сезонности и тех задач, которые стоят сейчас перед сельскохозяйственным комплексом, было названо хлебным перемирием. Оно должно было начаться с 24 июня 2017 года. Но буквально на следующий день уже большинство средств массовой информации, как нашей республики, так и Российской Федерации, отметили, что со стороны Украины в очередной раз данное мирное перемирие было нарушено. Не прошло буквально и полутора часов. В чем вообще причина такой непоследовательной политики со стороны Украины? Или наоборот, может быть, есть определенная задача, определенная последовательность, есть логика этих действий. Вот, как мне кажется, существуют, конечно, определенные условия, почему Украина всегда обостряет ситуацию, почему не стремится соблюдать достигнутые договоренности в Минском формате, в том же Нормандском формате. Почему, говоря о мире, на самом деле Украина готовится к войне. Первая основная причина, конечно, Украина не является субъектом мировой политики. Фактически и ранее ее суверенитет был ограничен достаточно сильно, но с 2014 года, после того, как произошел государственный переворот, эти силы, которые пришли к власти, пришли при прямой поддержке западных государств, США и Европы, они попали в гораздо большую зависимость. Они зависимы полностью по экономическим причинам, то есть получают кредитные линии. Они зависимы по причинам политической поддержки, информационной поддержки, дипломатической. И по сути они являются просто неким таким марионеточным правительством Украины, которое изображает некую суверенность и некую заинтересованность в развитии Украины для ее народа. Хотя на самом деле единственная цель нахождения этих людей при власти на Украине — набить себе карманы. А единственная цель Запада, который держит их там, дальше проводить агрессивную политику в отношении, в первую очередь, России. Ну и, конечно, тех регионов, которые Донбасс, Крым, историческая Новороссия, бывший юго-восток Украины, которые являются частью русского мира и которые не поддерживают ту политику западнизации и бандеризации, которая проводится на Украине после 2014 года особенно активно, особенно агрессивно. С одной стороны, внутренняя ситуация на Украине ухудшается, потому что те условия, на которых они начали такую условную, скажем так, интеграцию с Западом, то есть по сути полностью на западных условиях, они разрушают остатки экономики, они дестабилизируют социальную сферу, поэтому ситуация экономическая ухудшается. На что надо всегда, скажем так, пенять в этом случае руководству Украины? Они нашли себе врага в лице Российской Федерации, в лице жителей Донбасса. И вот они говорят, это все по этим причинам. Поэтому, с одной стороны, им постоянно выгоден здесь источник напряжения. Поэтому они постоянно будут сами провоцировать здесь военное напряжение, объясняя свои внутриполитические, экономические проблемы вот этой ситуацией. Это один момент. Второй момент. Мы понимаем, что Запад, он тоже на словах говорит о мирном решении вопроса. Фактически они пытаются продавить силовое. Точно так, как они сделали в период Майдана, в период 2014 года, подписав фиктивные соглашения с Януковичем, и когда никто не собирался их выполнять. И все закрыли на это глаза. Точно так, как они 3 года фактически поддерживают карательную операцию против Донбасса, поддерживают политику геноцида населения Донбасса. Только по, скажем так, территориальному, конфессиональному, этническому, региональному принципу. То есть вот если эти люди не поддерживают политический режим, установленный Западом, то значит их мнение не должно быть учтено, и с ними можно сделать все, что угодно. Так называемая Европа, европейские ценности, демократия, свобода, на это все закроют глаза, и вот пока не придет к власти их человек. То есть, но с другой стороны, есть этот международный формат, Минский протокол, есть нормандский формат, то есть якобы Запад за
мирное решение вопроса, но в то же время они могут в любой момент одернуть Порошенко, ввести какие-то санкции против той же политической элиты Украины. То есть рычагов влияния масса, но ничего они этого не делают, разводят руками или попустительствуют, или говорят, что якобы Российская Федерация должна выполнить Минские соглашения, хотя и Российская Федерация даже не является стороной этих соглашений, она тоже является одним из гарантов. Вот. Поэтому сама логика развития ситуации подталкивает, скажем так, Украину к тому, что они будут провоцировать некие обострения и лишь фиктивно соглашаться на какие-то миротворческие процессы. То есть мы снова помним, как не так давно была провокация в отношении миссии ОБСЕ со стороны, инспирированной со стороны Украины, и тут же заговорили в привязке к ней, тут же заговорили опять-таки о вооруженной полицейской миссии. Мы помним инициативу по законопроекту, якобы отменяется АТО, и в то же время в законопроекте прописана речь о военном положении на Донбассе, и речь идет о войсковой операции. То есть это вот чисто оруэллская «мир – это война». Вот такая политика. Что ждать? Я думаю, наши вооруженные силы прекрасно понимают, с кем они имеют дело, и готовы к любым провокациям с той стороны. Я также понимаю, что необходимо давление на режим Порошенко. И во многом вот те попытки даже со стороны Соединенных Штатов Америки, которые, когда они озвучивают, что нам необходимо найти новый переговорный формат, говорят о том, что вот именно тот формат, который был заключен 2,5 года назад, Минский формат, он фактически ставит Украину на грань политического, дипломатического поражения. То есть начать выполнять вот те согласованные пункты, это значит, Украина начнет меняться, значит, режим посыпется, и значит, этим людям придется отвечать. Поэтому опять-таки они всячески стараются затянуть этот процесс, всячески стараются не выполнять и провоцировать какое-то военное вооруженное обострение. Вот в этом причины. Но поскольку мы видим, что игра в мире, она ведется достаточно длительное время, то есть игра в долгую в геополитике. Казалось бы, пару лет назад невозможно было представить, что режим президента Сирии, законного президента Башара Асада выстоит против того натиска, который шел со всех сторон. И со стороны террористической группировки ИГИЛ, со стороны там, других исламистских группировок. Вокруг окружены они Турцией, США начали спонсировать курдов, то есть, казалось бы, невозможно удержать власть в этой ситуации. Однако мы видим, прошло несколько лет, и сейчас освобождена огромная территория, и, по сути, террористическая группировка ИГИЛ теряет остатки своей силы, и остальные группировки также не могут тягаться с законными сирийским правительством и их вооруженными силами, по сути, ну и теми силами, которые, конечно, их поддерживают на этой международной арене. То есть мы должны продолжать бороться всеми возможными нам методами, в том числе и политико-дипломатическим, и понимать, что у нас есть союзники, и что это борьба в долгую, и мы победим.